Добрый день, мои хорошие! Вы на канале Светланы Лосевой, и это канал о вязании. Хочу предложить вам стильный современный джемпер с совершенно простым, но сказочно красивым узором, который связан отдельными деталями и имеет вертикальную направленность. У нас простое вертикальное вязание характеризуется сразу несколькими преимуществами. Первое, что просто, то обычно логично и, конечно же, быстро свяжется. Второе. Здесь зрительное восприятие. Смотрите, у нас удлиняется фигура, мы кажемся стройнее. Одним словом, у нас присутствует эффект стройности. Сейчас я приближу вам нашу картиночку. Давайте посмотрим поближе этот узорчик. Смотрите, у нас чередуются красивые жгуты зеркально, они зеркально. Это, в принципе, 6 петель, которые перекрещиваются зеркально направо-налево, да, симметрично. Между ними идет изнаночная петелька, и все это чередуется изнаночная лицевая гладь, то есть получаются такие полосы из изнаночных петель, лицевых петель, получается рельефная лицевая дорожка между нашими бабочками. Это в аранском вязании так называется данный элемент. Вяжется данный джемпер, как я уже сказала, отдельными деталями, то есть спинка, перед и 2 рукава. Конструктивно это спущенное плечо, рукава довольно широкие, как вы видите, да, то есть у нас здесь, в принципе, никакой скос считать не надо. Я не делала расчеты на разные размеры, как я обычно это делаю для данной модели, но у меня есть аналогичная модель, тоже с жгутами, с вертикальными полосочками на фоне изнаночной глади, которая очень похожа узором. Я вяжу там перекрещивание, показываю, как это сделать, собственно говоря. Вот, поэтому я вам сейчас покажу и ссылочку оставлю под видео, покажу вам этот джемпер, который для начинающих вязальщиц, наверное, будет полезен, интересен. И мы с вами дальше продолжим наш рассказ. Я покажу вам следующую, еще одну модель на базе такого же узора, но немножечко там имеется своя особенность, своя изюминка. Вот об этой модели я вам сейчас говорила. Смотрите, здесь очень похожий вариант. Также у нас идут жгуты, и что-то чередуется вот лицевой изнаночной гладью под этими полосочками. У меня есть подробный мастер-класс с описанием вязания, с моими расчетами, с рекомендацией по пряже. И я вам ссылочку на этот мастер-класс, чтобы вам долго не искать, конечно же, покажу. Здесь вот и выкройка, и как я делала расчеты, как мы вязали узор, как я перекрещиваю без использования дополнительной спицы. Я научу вас в этом мастер-классе перекрещивать вот эти вот жгуты, да. Собственно, вот такой вариант я вам хотела бы предложить. Ну, а те, кто уже имеет опыт вязания, я думаю, им это не нужно, они и сами посчитают самостоятельно. Итак, а теперь про изюминку, которую я вам обещала. Изюминка джемпер, шоколадный джемпер. Вот такой вариант шоколадного цвета джемпер, очень красивый, с высоким воротом, да, конструктивно здесь немножко другое, как вы видите. Но обратите внимание, у нас идут такие же вертикальные бабочки, но для того, чтобы зрительно вытянуть и не казаться толстым в данном джемпере, дизайнер придумал множество. В данном случае у нас вот 2 идут полосочки вертикальных на фоне лицевой изнаночной глади, лицевые петли и наша эффектно красиво смотрящаяся бабочка. Смотрите, приближаю вам. Изюминка данной модели – это рукава с разрезами. Отсутствуют швы, в принципе, и вот так вот у нас свободно это смотрится. Вот об этой изюминке, которая мне, в принципе,
наверное, удивило. Не скажу, что понравилось, но иногда, когда хочется какой-то новизны. Кстати, здесь рукав у нас классика идет с окатом, да, и обратите внимание, как он оформлен. У нас одна бабочка и идут вот эти полосочки. Кстати, бабочка здесь используется. Так, получается 8 петель перекрещиваются направо-налево, и между этими бабочками отсутствует, вот здесь вот лучше видно, это немножко другая пряжа, но тот же самый рисунок, та же самая модель. Отсутствует здесь изнаночная петля. Более широкая бабочка, но петля изнаночная между нашими жгутами, она отсутствует. Идет целиковая такая бабочка. Вот. И здесь тоже, видите, рукав немножко по-другому сделан. То есть резиночка у нас вот так нахлёст идет. Обратите внимание, модницы, кто хочет как-то вот немножко разнообразить, внести какую-то свою изюминку. Вот так можно сейчас, можно сказать, выпендриться. Так, и, в общем, очень мне понравилась вот эта модель. Цвет приятный, такой кофейный, шоколадный. Рукава необычные. Наверное, молодежь оценит. Довольно симпатично смотрится. Высокий ворот. Значит, это практичность в зимнее время. И вот такой узор. Пряжу какую-нибудь пушистую надо сюда подобрать, чтобы приблизиться к данной оригинальности. Рукав окатом. Рукав вообще можно любую конструкцию, да, то есть, в принципе, реглан можно сконструировать для себя любимых. Все, как мы любим. Ну, а сейчас, мои хорошие, я заканчиваю свой видеообзор сегодняшней модели, и у нас сейчас будет практическая часть. Я хочу показать вам схему узора. Схема узора, я ее начертила, 22 петли у нас получается раппорт узора. Он состоит, как я уже говорила, из бабочки, 2 жгута, разделенные между собой одной изнаночной петлей. Изнаночная петля на моей схеме это горизонтальная линия, пустая клеточка это лицевая петля. Вот здесь я использую еще вертикальную черту, это тоже лицевая петля. Перекрещивание 6 петель направо, вот это знак обозначает, а это зеркальное перекрещивание 6 петель налево. Раппорт составляет 22 петли и 8 рядов в высоту, затем идет повтор раппорта. Собственно, вот таким образом можете связать узор, попробовать и сделать расчет плотности непременно. Как сделать самостоятельно расчет для новичков, будет ссылка на мой бесплатный абсолютно мастер-класс. Под видео всегда ссылочку даю. Ну а сейчас, мои дорогие, на этой позитивной ноте я с вами завершаю сегодняшний разговор и до новых встреч. У меня еще очень много идей, которые я вам в ближайшее время буду демонстрировать.